Харків попрощався з Ігорем Толмачовим. Чоловік загинув від рук терористів під час маршу єдності. Я нагадаю, тоді вибухнула протипіхотна міна. Її зловмисники закопали у, у сніговому кучугурі. У сніговому кучугорі. загинули четверо харків'ян. Більше десятка поранені. Прощалися з Ігорем Толмачовим біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Чоловік був координатором Євромайдану. Мав освіту фізика ядерника, захоплювався альпінізмом. У загиблого лишилася дружина, донька і матір. Труну з тілом. и его побратимы пронесли на руках головную улицу Харкова. Игорь был просто альпинистом, он ходил в основном на Кавказе. И он не столько, скажем так, покорял вершины, сколько помогал людям. Вот он был в отрядах, а вы знаете, что это такое? Это в основном имеет дело тоже с, с трупами. Мы проводили координационные рады, только благодаря ему мы сделали какие-то там обобщенные базы, которые в принципе помогали нам между собой координировать нашу работу. Без Игоря сейчас это в пять раз усложнилось, особенно в это время, когда и так все очень тяжело, все очень остро, и замены ему пока нет, потому что этот объем работы, который делал Игорь Толмачев, сейчас не может взять на себя никто. i'm